Вы удивитесь, но этот шоколадный брауни я готовлю без яиц, без молока и даже без кефира. А получается настолько нежным и вкусным, что хочется готовить его снова и снова. Всем ассаляму алейкум, добро пожаловать на мой канал. Сейчас покажу самый простой рецепт из доступных продуктов. Начинаем с жидкой основы. В глубокую миску наливаю 230 мл теплой воды. Затем отправляем 70 мл растительного масла. Желательно, конечно, без запаха. Далее всыпаем 100 граммов сахара. Щепотку соли для стабилизации вкуса. Все хорошенько перемешиваем до растворения сахара. Пока вы смотрите это видео, напишите, пожалуйста, в комментариях, из какой страны или города вы меня смотрите. Просто интересно знать, куда попало мое видео. Сюда же добавляем ванилин для аромата. Немного перемешаем. Теперь подготовим сухие ингредиенты. Беру сито, насыпаю туда муку, какао и разрыхлитель. Кстати, маленький полезный совет – обязательно просеивайте какао. Очень часто в нем бывают маленькие комочки, из-за которых тесто потом получается не совсем однородным. А просеивание делает выпечку более воздушной и нежной. Слегка перемешивая все прямо в сите и просеиваю в жидкую смесь. К сожалению, даже в муке я часто нахожу такие комочки. Теперь обычным венчиком начинаю все перемешивать до однородного состояния. Посмотрите, какое красивое шоколадное тесто получается. Оно довольно густое, так и должно быть. Подготовим форму. Размер формы у меня 29,5 на 17 сантиметров, объемом 1,6 литров. Слегка смазываю растительным маслом. Вы также можете по желанию использовать пергаментную бумагу. Далее выливаю тесто и распределяю лопаткой. Отправляю пирог в заранее разогретую духовку. Выпекаю при 180 градусов около 30 или 35 минут. Но обязательно ориентируйтесь по своей духовке, потому что каждый печет по-разному. Готовность всегда проверяю деревянной шпажкой. Если шпажка выходит сухой, значит пирог готов. Пока пирог остывает, приготовим глазурь. В чашку добавляю 2 столовые ложки сахара, 2 столовые ложки какао и 4 столовые ложки воды. И еще 2 столовые ложки растительного масла. Теперь все хорошо перемешивай до однородности. Вот такая смесь у нас получилась. Кстати, еще один полезный совет. Глазурь лучше готовить именно на медленном огне и постоянно помешивать, чтобы какао полностью растворилось и не образовались комочки. Ставлю на плиту и довожу до кипения. Как только глазурь начинает кипеть, сразу выключаем. Пока глазурь горячая, сразу поливаю наш пирог. Распределяю все обычной лопаткой. Профессиональных шпателей у меня нет, но, честно говоря, домашняя выпечка ценится совсем не за идеальную ровность. В ней есть свой уют и своя атмосфера. Для украшения я взяла измельченные грецкие орехи и немного мяты. На украшение полностью на ваше усмотрение. Можно добавить кокосовую стружку, шоколад, ягоды или вообще оставить просто с глазурью. Вот такая красота у нас получилась. И теперь самый сложный момент – дождаться, пока пирог остынет. Если резать его горячим, структура будет слишком мягкой,
А когда брауни немного постоит, он становится еще вкуснее и более насыщенным. Прошло несколько часов, пирог полностью остыл и хорошо пропитался глазурью. Давайте теперь разрежем и посмотрим, что внутри получилось. Чтобы глазурь не прилипал к ножу, окунаем нож в воду. Вы только посмотрите, какой он нежный, влажный и шоколадный. И это все без яиц, без молока и без кефира. Кстати, вместо глазури можно использовать и другие варианты. Например, кто-то любит поливать теплым молоком или добавлять шоколадный сироп. Тут уже все зависит от вашей фантазии и вкуса. Давайте попробуем. Начинаем всегда с бисмиллях. Это правда очень вкусно. Насыщенный шоколадный вкус, нежная текстура и самые приятные продукты все самые доступные. Друзья, если вам понравился этот рецепт, обязательно попробуйте приготовить его дома. А потом напишите в комментариях, получилось ли у вас и какие добавки вы использовали. А я вам желаю мира над головой, берегите себя и своих близких. До встречи в следующем видео. Ассаляму алейкум.